Если раньше у нас тоже больше было пациентов, которые длительно амбулаторно лечились дома, потом уже в тяжелом состоянии поступали к нам, то сейчас от начала заболевания до необходимости кислородотерапии уже проходит гораздо меньше времени. И действительно среди молодых пациентов стало гораздо больше. Самый, наверное, младший у нас лежит 27, по-моему, лет. Ну, в среднем где-то вот 30-40 лет, ну, до 50-50 лет. До 50. У молодых это чаще всего идут длительные лихорадки, которые сложно они реагируют на терапию, жаропонижающую. То есть у нас идет длительный подбор там, и антибиотикотерапии, зачастую приходится использовать большие дозы гормонов, противовирусные препараты. Но сейчас, наверное, в течение последнего месяца, может быть, полутора, стало у молодых вот это вот быстрое прогрессирование дыхательной именно недостаточности. Мы стали наблюдать, что на догоспитальном этапе у них э, не было длительного э, периода там, высоких температур, как наблюдалось раньше. а ну, Начинается, скажем так, с общей симптоматики недомогания невысокой температуры и потом быстрый переход уже в категорию тех, которым нужна кислородная кондиция. У нас среди молодых это где-то такую тенденцию, мы, наверное, с... Наверное, с начала зимы.